Атака. Вибухи. Пожежі. Більше 170 дронів атакували Росію. Горять заводи, аеродроми і підмосковні ліси. Що це було? Разова акція чи спланована стратегія масштабних ударів? Усі подробиці за мить. Ви на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. У ніч на 6 червня Україна завдала удару по аеродрому Енгельс, ключовому вузлу ворожої авіації. Інформацію підтверджує Генеральний штаб. Там знищено щонайменше три резервуари з паливом. Почалася масштабна пожежа на нафтобазі. Екстрені служби не змогли її локалізувати. У районі десятки вибухів, щільне задимлення. Експерти припускають, що виживання нафтобази майже неможливе, адже площа охоплена полум'ям величезна. Тим часом російські медіа публікують кадри палаючого житлового комплексу в Енгельсі. кажуть, уламки дрона влучили в будівлю після роботи протиповітряної оборони. Наступна ціль аеродром Дягілево у Рязанській області. Там базуються повітряні заправники та винищувачі супроводу. Саме вони забезпечують російські ракетні удари по Україні. Також з цього аеродрому злітають стратегічні бомбардувальники. Після удару зафіксовано вогонь у районі. Цілі остаточні наслідки ще уточнюються. Пізно ввечері 5 червня вибухи пролунали біля аеропорту Брянська. У мережі кадри заграви. Офіційного підтвердження з боку українського командування немає. Проте джерела видання Астра у спецслужбах України повідомили, що аеропорт дійсно вночі атакували українські дрони. У результаті повністю згорів бойовий вертоліт Мі 8 сталася детонація його бойового комплекту. Також частково пошкоджений вертоліт Мі 35 Крім цього, пошкоджено адміністративну будівлю аеропорту та будівлю рятувальної служби. Але і це ще не все. Одне з найважливіших уражень приліт по заводу Прогрес у Тамбовській області. Керівник центру протидії дезінформації Андрій Коваленко пояснює, це один із ключових елементів російського військово-промислового комплексу. Саме звідси Росія отримує ті компоненти, які живлять її ракетні та артилерійські системи. Завод виготовляє прилади для систем наведення та управління артилерією, також елементи для іскандерів, торнадо, гіацинтів. Щонайменше шість дронів прямували на Москву. Мер міста Сергій Собянін звітував про роботу ППО. Аеропорти Домодєдово і Жуковський довелося закрити. Росавіація ввели режим килим. На місці падіння одного з безпілотників у Подольсько-Московської області спалахнула пожежа. А тим часом безпілотники атакували Бєлгород. Вночі прилетіло по будівлі суду. Уже вранці туди дрон поцілив удруге. Сталося це в момент, коли там перебував губернатор В'ячеслав Гладков. Поки оглядав наслідки від першої атаки, ворог целеспрямованно атаковал атакував будівлю районного суду в друге, зауважив він. Сам гладков не постраждав. Але ситуація принизлива для російської влади. Ще один удар не з неба. Уранці стався вибух на залізниці в Прохоровському районі Білгородської області. З колій зійшов тепловоз. В результаті закладеного під рейки вибухового пристрою частина залізничного полотна була зруйнована. Повідомив той самий Гладков. Рух зупинили на 2,5 години. Людей вивозили автобусами. Міністерство оборони Росії заявило про 174 збиті безпілотники. І про нібито знищення трьох українських ракет Нептун над окупованим Кримом ця атака сигнал. Україна демонструє, війна торкається не лише наших міст, інфраструктура ворога також у небезпеці. Чи це новий етап війни? І скільки ще залишилось у російської воєнної машини ресурсів для продовження агресії? Друзі, пишіть свої думки в коментарях і підписуйтеся на канал. Моніторинги показують, що Росія зараз починає рятувати свої стратегічні бомбардувальники і перекидає їх поближче до Сполучених Штатів Америки. Зокрема, борти Ту 160 Вони розосереджені зараз по всій території Росії через загрозу безпілотників. І один із цих ту 160 було зафіксовано на аеродромі Анадир, який знаходиться майже за 7 тисяч кілометрів від України, але майже за 700 кілометрів від території сполучених штатів, якщо точніше 660 кілометрів, скажіть, будь ласка, Роман Григорович, тобто тепер цю авіацію рідше буде застосовувати ворог, і що ви скажете ось про таке переміщення? Зараз ту 160, ближче до сполучених штатів? Ну ту 160 росіяни в основному -то не использовали так, як це все таки самоліт час дуже дорогий, полета этого самолета. У, него, у них есть намного дешевле самолеты Ту-95 для выполнения тех задач, которые они выполняют последние три года по сбросу ракет по нам. В основном это ракеты Х-101, Х-555, Х-55. С этим хорошо справляется Ту-95. Нет смысла поднимать дорогущий Ту-160. Немножко не это его задача основная. Он все-таки предназначен для в основном для нанесения ядерных ударов, потому рассредоточение, рассредоточение Ту-160, это такая правильный ход с точки зрения прикрытия, по крайней мере, этих самолетов. Хотя, если хорошо постараться, то и до Анадыря до можно достать. Они будут сейчас рассредотачивать по всей, по всей территории России эти самолеты на тех полосах, на которых этот самолет может использоваться. Ну, в основном это полосы там, до 4 километров по длине до 4 километров, ширина где-то метров 80. Возможно, и таких полос хватает, еще оставшихся после Советского Союза. И они будут размещать и в Белой, и на Дальнем Востоке, в Украинке. То есть достаточно, где-то с десяток полос есть, где могут ту 160 е садиться. Это розосередження. оно может вплинути на частоту и кількість вылетов авиации? Найближчим часом. Ну, тут под какие задачи захотят полетать, полетают. Под задачи сброса по нам ракет, так абсолютно никак. Потому что Ту 160 я бы сказал, они не используется. А по для задач пуска по нам. В основном Ту-95. й Потому что Ту 160 они из-за того, что самолет новее и дороже и их просто рассредотачивают. Лучше с лучшей системой защиты. На данный момент защита рассредоточится, больше трех не собираться. У ну, примірно так, це основна задача. В ніч на 5 червня, аеродром Мілерово, який знаходиться у Ростовській області РФ, потрапив під удар безпілотників. В мережі з'явилися навіть відповідні кадри. За даними російських пабліків, пошкоджені споруди, електропроводи, машини. Ну але остаточні наслідки атаки. пока что невидомые, а так и без пилотников. Как враг выкрустовывал аэродром Миллеров в последний час? Ну, 12-й год они его используют. 14-го года Миллеров использовался для как аэродрома и как аэродром подскока, как базовый аэродром, как да даже в качестве транзитного склада для боеприпасов. То есть они его довольно-таки широко использовали, тем более он находится ну, буквально сразу в восточнее Донбасса. Ростовская область, до него сейчас вот на данный момент, ну, где-то под 150-200 километров, не, под 200 километров где-то, то есть выполнить проход, допустим, через Донбасс, а там ПВО очень, очень плотное, за последние больше 11 лет россияне там напичкали Донбасс системами ПВО очень, очень мощно, потому сложная была операция, но тем не менее она выполнима. Прошли, продавили ПВО фронтальное, над Донбассом наши беспилотники, погибло их две трети, как минимум, но это обманки, на которые россияне тратят свои ракеты, а ударные дроны прошли, выполнили определенную задачу, но нельзя ждать от дронов масштабной задачи по уничтожению аэродрома. Почему ваша? ну, слишком большое аэродромное поле? Для того, чтобы аэродромное поле отминусовать полностью, то это надо не одну сотню ракет, причем не беспилотников, там, 20-50 килограмм взрывчатки. Это надо полутонные авиационные бомбы, на бетонобойные, тем более, если полосу вскрывать, чтобы, то есть бетабы должны быть хотя бы пятисотки. То есть это должна быть такая серьезная операция, потому от, от захода беспилотников по аэродрому ну, ничего больше ждать и не стоит. То есть повреждение аэродрома технического оборудования, может быть, каких-то средств передвижения, обеспечения аэродрома, ну и может быть, какой-то авиации, не более того. Генштаб Збройних сил України сьогодні повідомив про те, що була уражена установка ОТРК «Іскандер» на Брянщині, і саме з цих установок ворог раніше був по Києву. Завдяки ж оперативній розвідці координації дій українських підрозділів вдалося цю атаку випередити. Зараз втрати ворога уточнюються. Постраждалих среди цивильного населения нет. Зазначили в Генштабе збройних сил Украины. Ваши Романа Роман Евровичу. Ну, Куда эти ракеты должны были уйти, об этом знают только те, кто занимался целью указать. Потому домысливать, на нам в Киев они могли пойти, там еще куда-то, в какую-то сторону, это уже не стоит. То есть, есть, есть задача уничтожить все пусковые установки СКанДера. Как мы можем повлиять, допустим, на работу именно баллистики российской, мобильной баллистики. Баллистики и крылатых. Искандер же есть, Искандер М, Искандер К, и есть баллистическая, и есть крылатая ракета. Так вот, уничтожить все ракеты ну, не получается у нас. У нас недостаточное количество патриотов, СМТ, для чтобы перехватить, допустим, те же баллистические ракеты. Потом один из механизмов уничтожения – это либо места производства ракет или их складирования – в арсеналах, либо пусковые установки. Причем, если добраться до всех пусковых установок, то у россиян может лежать на складах там сотни ракет, а их просто нечего будет запустить. А Поэтому правильно пошли, по правильному пути пошли на наши военные, которые с помощью службы безопасности Украины, скорее всего, они эту операцию возглавляли и рулили по ней, по крайней мере, потому что надо было четко отследить место расположения сначала, Искандеров, потом выход на позицию, разворачивание на позиции, потом нанесение удара после разворачивания. То есть это целый процесс, который, допустим, наши вооруженные силы, наши ракетчики, по крайней мере, сами в, в, в автономном режиме они выполнить просто не могут. Они должны быть либо под управлением Главного управления разведки, либо под управлением Службы безопасности Украины, которые должны им как целеуказатели использоваться, по крайней мере, особенно такого рода, так, такого рода целей. Цель очень важная для нас, еще раз повторюсь, пусковые установки были поражены. Расположение целей, то есть расположение пусковых установок в районе Клинцов, ну, с точки зрения логики, ну, немножко проблемная для россиян. То есть тот, как, те командиры, которые принимали решение расположить пусковые установки за 50 километров от линии границы, то есть за 50 километров от Украины, ну, мягко так скажем, я думаю, в ближайшее время они будут арестованы и а осуждены. А, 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 а Почему? Потому что, понимая, что у нас есть средства снижения, у нас есть определенный мониторинг, понимая, что у нас есть средства уничтожения на дальности 86 километров, тот же и, и наш, и, наш «Хаймер» сможет отработать ракета М-30 на 86 километров, а вот тут они за 50 километров подтянули практически под границу, и попытались достать. Но это не Киевское, и все доставать они решили, раз им надо было поближе к границе. Это, это все, что южнее, юго-западнее Киева. Это может быть уровня Житомира, Полтава, то есть вот, вот эти направления. Потому, я же почему и говорю, что непонятно, куда они пытались отстреляться, но ну, выполнили боевую задачу довольно-таки неплохо. Клинцы сами по себе, в районе Клинцов сейчас там расположена российская военная база, которые они используют в качестве иногда вот для, для такого рода целей. Хорошо знаю этот район, в свое время летал там рядом с Клинцами, там буквально 10 километров южнее, между Украиной и Клинцами, аэродром Климова. И вот в свое время, еще лет 30-40 назад, с базового аэродрома Конотоп, мы, у нас Климова был, это лагерный аэродром, и это очень хорошо знаю эту местность. Поэтому, ну, с точки зрения логики, идиоты, ну, вот, реальные идиоты, подтянуть так близко к границе, там выступ такой-то и в районе Семеновки нашей, такой выступ, вклинение в российскую территорию, там плацдармы практически под него подлезли. То есть вряд ли они это еще раз повторят, понимая последствия, и вряд ли они сейчас будут подходить под 50 километров под линию фронта, линии боевого соприкосновения, думаю, ближе 150 километров уже не подойдут это этим уменьшит дальность применения ракеты скандер ну как минимум ракеты скандер в баллистическом исполнении другое дело допустим кн23 ничуть дальше если не будут использоваться потому хорошие хороший кпд от этого удара у службы безопасности у наших ракетчиков. удар был ракетой.